понеслась. Так, с чего мы начинаем ремонт? Практически всегда. Снимаем унитаз. Заворачиваем 4 болта. Так, ключ 8. Но здесь должен быть десятка. Но почему здесь восьмерка? Так. Я обычно начинаю с отключения всей электрики. Так, погнали. Колпак. Снимаем. Скидываем, чтобы он не мешался. Так, обратите внимание. Если масса подключена к двигателю, она бывает подключена вот здесь. Но в любом случае должна быть подключена. Бывает вот здесь подключена. Сюда на крышку. То есть надо этот провод тоже скинуть. Болт открутить с крышки клапанной. Так, вот. Маску отключили. Вот он провод. Дальше. Отключаем вот обогатитель. Тоже с карбюратора. Так, что у нас тут что-то нахимичено. Не люблю вот эти резинки. Наверное, эту фишку люди... Опа, готово. Отключили. Так. Убираем. Дальше. Генератор отключаем. Блин, надо вот это вот убрать. Так, снимаешь генератор. Блин, как не люблю эту резинку. Что-то не понял, что с ним такое. Какая-то грубая. Так. Ровненько, наверное, так. Что это за Тоже сюжет? колхоз. Какой-то же колхоз встретился. Отключаем. Раз. Так. Это что у нас? Датчик хола? Да. А что вы так подсоединили? Или там тоже должна быть? Что-то не пойму. Что-то нахимичено. Так. Вот еще. Так, интересно, да. Подожди. Цвет первый раз такой вижу. Обычно синий с белой полосой. Или красный с белой полосой. То есть вот такие цвета. Так, ну что, разбираем. Что у нас? В любом случае надо снимать. А там сейчас запаяно будет, прикинь. Ну что, отпаяем. В чем проблема? Нет. Просто тупо прикручено. Оп. Так. Вот, значит, фишку генератора. Все, отключили. Так. Так, еще что у нас? Еще у нас стартер провод. Так, ищем его. Вот он. Так, он опять там в чем-то заделанный. Угу. Сложный. Сложенный просто. Все, хорошо, все кишки подтянул. Электрику отключили. Дальше. Вот такой подход, кстати, вот стараюсь вам, чтобы что-то не забыть. Поэтапно, допустим, электрика. Дальше вот что делал. Систему питания теперь включаем. Так. Трос. Смотрите как. Ослабляем вот эту контрагайку. Вот я так обычно делаю. Да что такое? Вот эту контрагайку
ослабляем и отворачиваем эту гайку. То есть, почему так удобнее? Во-первых, как уже налажен свободный ход, допустим, человеку уже так настроено, здесь не сбивается. Вот сейчас я сниму, потом опять так же поставлю ее на место, эту гайку закручу, этой подтяну. Все. То есть зазор троса будет одинаковый. Я эту гайку лишний раз не трогаю. Опа. Так. Ну, там тоже прорезь есть, да? Да, там... И с ней маленько бывает геморно, да? Да, сейчас поправим. Редко бывает. Вот эта бабушечка просто провернулась маленько. Ага. Победа. Да. Так, поняли как, да? То есть вот эта бабушечка здесь вот вставлена вот в этом месте. И просто провернуто сюда. То есть вот так раз протягиваем, все на месте. Но вот здесь вот маленько она гуляет, поэтому она поворачивается чуть-чуть. Это, конечно, не страшно. Ну ты опять в угол Опа, да? да-да, лишний геморрой снимать. Так, здесь вот тоже сразу же отсюда убираем, чтобы он... Так, Тебе шланг этот сапуна да. тоже отсоединишь? Или Да нет, он к воздушке идет, тут нам да, он не вниз. помешает. Просто так вот трос газа уберем, чтобы он пока сюда поставишь прямо. Вот, чтобы он просто нам не мешался. Так, в сторону. Так, трос отключили. Дальше. Вот это шланг питания, открывание экрана. Давно вниз. Да, ну не скрывался, да? Угу. Оп. Так, отключили. Тоже вот так вот сюда уберем, чтобы он не От бака, мешался. да? Ну и от крана. Так, все. Систему питания отключили. Дальше. Снимаем трос тормозов. Снимаем трос задних тормозов. Для этого нажимаем на рычаг, чтобы ослабить тросик. И вот эту гаечку отворачиваем. Так. И вынимаем трос. Опа. Все. Так, сразу же обращу внимание. Вот это все на место сразу же ставим, чтобы не потерялось, нигде потом не искать. Опля. И чуть-чуть гаечкой прижали. Все. Все у нас это уже на месте. Так, теперь как бы все отключили, что связано. Теперь нам надо его уже именно снимать с рамы. Для этого отворачиваем амортизаторы. Вот болт. И с той стороны тоже болт. Снизу амортизатор отворачиваем, сверху можно не отворачивать. То есть они вот так приподнимутся, и мы двигатель выкатим назад. Так, амортизатор открутили. Как видите, они вот поднимаются сюда вот наверх, то есть, соответственно, не помешают, вот, чтобы двигатель выкатить сюда назад. Так, на этом этапе вам нужен будет помощник. Осталось отвернуть вот эти два болта с этой и с другой стороны. Здесь бывает два вида крепежа. Либо два болта вот эти уши держат, то есть мотор на краме подсоединяется. Либо здесь бывает шпилька насквозь. То есть здесь в данный момент два болта. Тут болт и с другой стороны болт. Два уха. Вот эти. Когда вынимаем болты, то есть кто-то должен придерживать скутер за заднюю часть, чтобы он не упал. И потом, соответственно, с помощью кто-то приподнимет, кто-то выкатит мотор.
Так, вот видите, он уже начал подвисать. Вот сейчас второй снимаем, чтобы кто-то помогал, держал. Однозначно. Здесь тоже ставим нам чуть-чуть. Пойдем. К сожалению, понадобилась срочная помощь оператора, поэтому тогда сняли, как начали выкатывать двигатель из-под рамы. Принцип поняли, да? Один человек приподнимает повыше чуть-чуть раму, ну, там весь скутер, а другой либо можно чуть вперед прокатить раму, или двигатель выкатить назад. То есть, вот, принцип. Вот стоит. Ждет разбора. Так, сняли крышку генератора, и подтвердилась наша догадка. Слышите, да? Не слышно на камеру? Видно люфт Люфт видно. генератора и шум в подшипнике? Слышим, да? Слышно. Это однозначно коренные подшипники. Ну, будем вскрывать, покажем. Так, все, завтра будем продолжать.